Уважение к минувшему. Вот черта, отличающая образованность от дикости. Эти слова великого поэта стали лейтмотивом исторического Соликамска, города калийщиков, магневиков, бумажников, строителей, города чудесных памятников архитектуры. Еще в марте 1917 года, когда только что было свергнуто самодержавие, на улицах революционного Петрограда появилась листовка. Граждане, старые хозяева ушли, после них осталось огромное наследство. Теперь оно принадлежит всему народу. Граждане, берегите это наследство, берегите картины, статуи, здания. Это воплощение духовной силы вашей и предков ваших. Граждане, не трогайте ни одного камня, охраняйте памятники, здания, старые вещи, документы. Все это ваша история, ваша гордость. Помните, что все это почва, на которой вырастает ваше новое народное искусство. Этот призыв раздался в дни революции, но он не теряет своей силы и в наши дни. Задачей реставрации нашей бригады является возвращение первоначального вида этого памятника архитектуры. Новое в этой работе – это, пожалуй, то, что, в отличие от предыдущих реставраций, мы, работая по проекту Пермского архитектурного управления, пытаемся воссоздать или возвратить к достоверному виду эту церковь. Декоративная раскраска, как метод, которым мы пользуемся, позволит подчеркнуть игру каменных узоров и усилить то эстетическое воздействие, которым владели наши предки в таком великолепном совершенстве. произведения искусств, спасение их, укрепление красочного слоя, укрепление левкаса и паволоки. И затем
расчистка живописи, то есть обнаружение, выявление авторского письма первоначального слоя, которое с течением времени, рядом веков, можно сказать, записывалось, поновлялось. Таким образом до нас памятники дошли значительно видоизмененные, с многочисленными записями, чинками, прописями. Все эти наслоения требовалось удалить, таким образом открыв первоначальный авторский слой, неповторимый, обладающий большими художественными достоинствами, можно сказать, на уровне шедевров древнерусского письма. Особого внимания требовал иконостас Богоявленского собора, выполненный в основном в XVII веке и дошел до наших дней в большом количестве авторских вещей. В этом отношении особо характерен местный ряд. Местный ряд представляет из себя выдающиеся вещи строгановского письма, которые давно уже известны в истории иконографии. Можно сказать, вещи хрестоматийные. Таким же уникальным иконам относится праздничный ряд. Вещи небольшого сравнительно размера, но выполнены виртуозные строгановского стиля письма XVII века. Сейчас здесь разместилась экспозиция художественной культуры Прикамья с XVII по XIX века. Под сводами храма звучат песни наших предков в исполнении артистов Пермской филармонии. Молчат колокола Богоявленской церкви, но бессмертно народное творчество. Прежде чем проститься с ней, хочется низко в пояс поклониться безвестным мастерам,
создавшим 3 столетия назад этот чудесный монумент.